ГБЦ Герасименко. Значит, сейчас мы смотрим на люфт радиальный. Вот радиальный люфт. Ну, давайте вот так вот даже поставлю. 7 соток. Значит, ну, где-то в районе, значит, 4 соток. 4-5 соток нормальное биение под масляный клин, чтобы не зажимало, не подклинивал. 2 сотки мы уберем люфта отсюда. Значит, сейчас смотрим передний, значит, край. Значит, вот сейчас передний смотрим. Десяточка. Вообще, по большому счету, это не критичный зазор. Сделаем его поменьше, в районе 4-5 соток. Это по радиальному биению. Сейчас будем проверять по осевому биению. Так, вот сейчас проверяем. Значит, зазор у нас будет осевой. Зазор вот здесь 0. Значит, сейчас 6 десяток. 6 десяток. Значит, вот вообще вот где-то минимум это 1,5 десятки должен быть примерно. Сейчас мы смотрим. 1,5 десятки. То есть это примерно 1,5-2 десятки. Вот люфт. Сейчас вот такой должен быть. Он не особо не регламентирован, но завод консультирует, что вот где-то 1,5 десятки должен быть люфт. Визуально это вот такой. Если люфт у нас 6 десяток осевой, получается что нам надо убирать сейчас люфт будет. Значит, здесь мы будем, значит, осадим крышки немного без развертки. Значит, будем осаживать крышки. Здесь будет на 2 сотки. Здесь в районе 4 соток, 5 будем осаживать. Здесь 2 сутки. Здесь будем с помощью задней крышки будем ее торцевать крышку. Значит, получается 6. Это у нас получается 4,5 десятки. Надо будет торцануть крышку для того, чтобы выйти в размер где-то в районе 1,5 десятки. Сейчас вот такой визуальный люфт. Вот. Вот он грохот. Когда все сделаем с распредвалом, все будет тишина, двигатель будет работать просто мягенько и хорошо. Так, вот ГБЦ Герасименко. Значит, сейчас радиальный люфт. Смотрим. 2,5 сотки. Значит, люфт 2,5 сотки передней части распредвала. Сейчас заднюю часть распредвала будем смотреть люфт. Так, вот люфт задней части распредвала смотрим. Где-то 1,5. То есть сейчас мы будем смотреть
осевой люфт распредвала. Проточили вот эту крышку. Эту крышку проточили. Значит, сняли 4,5 десятки. Сейчас закручиваем, смотрим люфт осевой. Так, вот сейчас индикатор установленный осевой люфт. Вот осевой лифт получается в районе 12 соток. Меньше даже, чем 1,5 десятки. Все это уже сделано, все. Значит, устранены все люфты. Сейчас все будет работать тихо и четко.